There are three important reasons why our presence here is very important to us. One is to lend the support to one of the very important regional pacts, the Black Sea Economic Cooperation Organization. Первая причина, пожалуй, это оказать поддержку посильную проекту черноморского сотрудничества экономического. Поскольку в рамках нашего мандата очень важно сблизить все страны, 12 стран этого региона, чтобы они работали сообща, рука об руку. is the process of ukraine coming closer and closer to the european context is very much enriched in this event and we have witnessed many many steps and moves in that direction and we support that and we are committed to lend our continued assistance and support to this process. Все движения, которые Украина предпринимает в рамках сближения с Европейским Союзом, и хотим вас заверить, что мы окажем этому всяческую поддержку, и мы очень рады тому, что этот процесс имеет место. И, пожалуй, третья причина, она связана с Украиной непосредственно. Очень важная часть работы была уже проделана, вот тот брендинг, которому вы были свидетели сегодня. Мы понимаем, что сейчас этот проект находится в фазе разработки, это рабочий проект. Но работа уже проделана, достаточно серьезная на этом этапе, и мы очень рады тому, что это сейчас все... The concentration on you. То есть здесь я бы сказал, что фокус смещается на вас. А этот фокус теперь мы меняемся местами, словно бы я на вас не направляю камеру. thinking in the right direction. и естественно очень важно думать вместе в правильном русле. thinking, the creative work.